Нету, я не вижу обновлений в пуле первого со вчерашнего утра, и там последнее сообщение об активизации сотрудничества с Эфиопией. Несомненно, это достойная тема, однако все-таки, я думаю, население Беларуси хотело бы слышать что-то от своего лидера, Про касающееся... мирное небо. Да, касающееся мирного неба и, в частности, дрона боевого со взрывчаткой, как они сами говорят, который был сбит во дворе жилого дома в столице. Чуть-чуть там неподалеку от Дроздов. Он успел испугаться? Почему он молчит? Вот такие вопросы меня интересуют. Молчание абсолютно понятно. Я вам больше скажу, если бы я был на его месте, я бы тоже молчал бы. Потому что молчать это самое разумное в этой ситуации. Если он начнет говорить на эту тему, это привлечет внимание. Если он начнет продвигать какие-то версии, связанные с Украиной, то тут он сам себя поставит в неприятное положение. Он же всегда подчеркивал, что вот если там что-то, кто-то, так мы сразу же ответим. Ну а вопрос, но если вы так, почему вы не отвечаете? Если он начнет говорить на эту тему, то это будет выглядеть еще и так, что это серьезное событие, оно заслуживающее внимания. Вот. И эта тема распространится и по другим информационным каналам. Пока же их тактика была сдержать эту волну. Промолчать невозможно, поскольку слишком много услышали, количество людей, которые услышали, это не то событие, которое можно скрыть, но и раздувать эту тему не хочется.